Егор с детства мечтал о собаке, вот только родители были против. Мама потому, что не хотела каждый день собирать по дому собачью шерсть. Папа из-за нехватки времени на прогулки, но больше потому, что переживал за новый ремонт в квартире, который делал своими руками почти целый год. «Вот подрастешь немного, тогда и посмотрим», — говорил он сыну на каждый день рождения, когда тот слезно просил купить ему щенка. В этом году Егору исполнилось 7 лет, но отец снова отделался дежурной фразой. Правда, уже другой. Осенью мальчику предстояло идти в школу, поэтому ни о какой собаке в доме не могло быть и речи. Кто за ним смотреть будет, пока мы с мамой на работе? Егор был уверен, что в этот раз родители пойдут ему навстречу. Поэтому очередной отказ он воспринял очень болезненно. Замкнулся в себе и целыми днями не выходил из комнаты, в то время как его одногодки вовсю резвились на детской площадке. Майские грозы давно прошли, и последние 2 недели погода стояла солнечная. Но Егору было все равно на солнце, детскую площадку и своих друзей. Он сидел в своей комнате и рисовал. Вся стена над кроватью была увешана альбомными листами с рисунками собак, были там длинные таксы с фиолетовым бантиком на хвосте, пудели в кроссовках и даже немецкие овчарки с золотыми медалями на груди. С каждым днем коллекция собак увеличивалась в размерах, занимая все больше места на стенах. Однажды за ужином Егор, с аппетитом съев пюре и куриную котлету, что было на него совсем не похоже, спросил: «Мам, пап, можно на лето к бабушке поехать?» Вопрос был неожиданным, и такого явно не планировалось, но, взвесив все за и против, родители решили пойти ребенку навстречу. «Уж лучше в деревне на свежем воздухе гулять, чем в 4 стенах сидеть», — поддержала мама сына. В деревне у Егора ни друзей, ни просто товарищей не было. Знакомиться тоже было не с кем. Дети, которые там жили, были старше. Поэтому он стал играть с дворовыми собаками, которые днем бегали по улицам. Он не испытывал перед ними страха. Даже перед соседским алабаем, который был чуть ли не на голову выше. Правда, он сидел на цепи, и гулять его не отпускали, чтобы народ не пугать. Но это не мешало мальчику заходить во двор и восхищенно глазеть на огромную собаку. Звали алабая Герцог, но Егор так проникся к нему уважением, что называл пса только по имени-отчеству Герцог Герцогович. Выговаривать было сложно, зато звучало солидно. Мальчик часто заходил в гости, чтобы поздороваться с ним за лапу, приговаривая: «Доброе утро, Герцог Герцогович, рад вас видеть». Пес относился к нему с не меньшим почтением и позволял трепать себя за уши, хотя даже сам хозяин собаки себе таких вольностей не позволял. Собак в деревне было много, поэтому Егору было чем заняться. Он радостно приветствовал своих четвероногих друзей на улице и бегал еще по дворам, чтобы поздороваться за лапу с сидевшими на цепи Султаном, Рыжим, Барбосом Эльзы. Последняя вот-вот должна была ощениться. Кто заделал потомство? Никто не знал, но грешили на герцога, который периодически отрывался от привязи и уходил в неизвестном направлении. Когда у Эльзы появились щенки, Егор стал приходить к ней чаще, чтобы полюбоваться малышами, как 2 капли воды, похожими на герцога, и принести ей что-нибудь вкусненькое со стола. За это Эльза разрешала ему гладить щенков и брать их на руки. Время пролетело незаметно, и когда малыши подросли, Егор с разрешения хозяина Эльзы стал брать одного из них на прогулку. Он больше всех был похож на герцога, поэтому мальчик решил назвать его графом, чтобы продолжить династию. Егор и граф быстро нашли общий язык и сильно привязались друг к другу. Уходя на окраину деревни, они развлекались и учили команды. «Граф, принеси», — сказал Егор, бросив палку в сторону леса. Щенок послушно выполнял все команды и с нетерпением ждал следующего задания. Они увлеклись, поэтому не сразу заметили, что небо затянули большие черные тучи. Только когда первая капля дождя попала на лицо, стекая по щеке, Егор понял, что нужно собираться домой. «Сейчас граф палку принесет и пойдем», — думал он. Щенок как раз схватил брошенную ему ветку, но тут раздался гром, да такой сильный,
что окна задрожали в домах. Щенок испугался, заскулил и бросился бежать в лес. «Граф, вернись! Ко мне! Назад!» Егорка изо всех сил кричал вслед убегающему щенку, хаотично перебирая в голове выученные с ним команды. Но все было напрасно, граф его не слышал. Поднявшийся ветер не доносил до щенка крики мальчика. Егор бросился за ним, но дождь полил, как из ведра, и дальше метра ничего не было видно. Пару раз он падал на мокрую землю, спотыкаясь о камни, вставал и бежал дальше, не переставая звать графа. Забежав в лес, мальчик растерялся. Не знал, в какую сторону бежать. «Граф!» Еще громче закричал Егор. «Граф!» В этот же момент его схватила чья-то рука. «Егорка, ты чего тут делаешь?» Встревоженно спросил Иван Федорович, хозяин Эльзы, который еще утром ушел по грибы. «Идем быстро домой», промок до нитки. «Не дай бог, еще заболеешь, дядя Ваня». «Там граф», кричал Егор, пытаясь вырваться, но мужчина его не слышал, схватил покрепче и насильно повел за собой в сторону дома. Дождь закончился через несколько часов, но к тому времени уже стемнело, поэтому на поиски графа никто его не отпустил. Выглянув в окно, мальчик с тоской смотрел на полную луну и несколько раз слышал протяжный вой. Это не граф, он так еще не умеет. И ему впервые стало страшно. Страшно за маленького щенка, который был в незнакомом месте и совершенно один. Еще этот вой, неужели волки? Сидя у окна, он и заснул. Утром ни свет ни заря мальчик побежал к Эльзе. Обняв собаку, Егор громко плакал и просил прощения, что потерял графа. Из дома вышел Иван Федорович, и впервые в жизни он не знал, что сказать. «Егор, успокойся. Сейчас мужиков наших соберу и пойдем искать графа. Далеко он не мог убежать. Правда, вы его найдете». Вытирая слезы, спросил мальчик. «Найдем? Не переживай». Через час группа из 4 мужчин выдвинулась в лес. Иван Федорович тоже слышал ночной вой, поэтому на всякий случай прихватил с собой ружье. «Федорыч, зря только время теряем. Если волки так близко к деревне подошли, наверняка в поисках еды. Не найдем, так отомстим», — сухо ответил Иван Федорович. «Попробовать все равно надо. Надо же было собак с собой взять». «Нет, Эльза еще не восстановилась толком после родов, а другие могут малыша еще больше напугать. Сами справимся». Мужчины блуждали по лесу около 2 часов, но так и не смогли найти графа. Зато наткнулись на волчье логово, в котором оказалась волчица с волчатами. Неужели и граф с ними? Воспрянул духом Федорович. «А ну-ка, мужики, давайте ее оттуда выгонять». «Да как ты ее выгонишь? Нужно отойти, чтобы сама вышла, тогда убьем сразу». На том и порешили. Мужчины спрятались за деревьями и ждали. Через некоторое время волчица вылезла наружу и, заметив людей, бросилась бежать. Иван Федорович выстрелил раз, другой, но не попал. Волчица была напугана и бежала без остановки долгое время. Вдруг она услышала, как кто-то жалобно скулит в кустах. Звук был до боли знакомый, но в то же время чужой. Она остановилась, осторожно подошла к кустам и увидела щенка. Волчица сразу поняла, кто это. Собак она ненавидела и презирала, потому что они уже дважды лишали ее потомства. Зачем оставлять жизнь этому недоволку? Думала она. Но материнский инстинкт был сильнее жажды мести. Он так жалобно на нее смотрел, что у нее все сжалось внутри. Несколько раз лизнув щенка, она схватила графа в зубы и побежала в сторону деревни. Тем временем 4 мужчин возвращались домой. Иван Федорович шел впереди всех и был мрачнее тучи, потому что графа им найти не удалось. Зато в мешке были волчата. Они жалобно скулили, зовя маму, и пытались выбраться наружу. Что с ними делать, бывший охотник еще не решил, но уж больно ему хотелось отомстить за съеденного в лесу щенка. Волчица была кормящей, поэтому вряд ли у графа были хоть какие-то шансы выжить. Съела. Так случилось, что одновременно все встретились на одном небольшом пятачке. Егор стоял у окраины деревни, тревожно всматриваясь вдаль.
как раз в том месте, где они играли с графом. Иван Федорович вышел с мешком в руках в том месте, где вчера встретил мальчика, а немного поодаль выбежала из леса и волчица. «Федорыч, смотри, волк! Стреляй!» — закричали мужики, показывая руками в сторону зверя. Иван Федорович спешно бросил мешок на землю, который тут же зашевелился, схватил ружье и стал его заряжать. Все движения выполнялись на автомате, сказывался многолетний опыт, поэтому он быстро взял волчицу на мушку и был уже готов выстрелить, как увидел маленького Егорку, который бежал к волчице. «Не стреляйте, там граф». Мальчик подбежал к волчице и остановился в паре метров от нее. У него не было страха перед зверем. Некогда было бояться, он смотрел прямо на сжавшийся шерстяной комочек в ее зубах и протягивал к нему руки. Волчица осторожно положила щенка на землю и с любопытством посмотрела на Егора. Потом лизнула графа на прощание и побежала в лес. Иван Федорович, подбежавший в самый последний момент, видел все своими глазами и не мог поверить в то, что происходит. За всю свою долгую карьеру охотника с подобным он сталкивался впервые. Егорка прижимал графа к себе и плакал. От счастья. Его верный друг снова рядом. Иван Федорович хоть и не любил волков, но оценил поступок волчицы, поэтому твердо решил, что волчат вернет на место. Заслужила. Когда мужчина уходил от логова, волчица, все это время наблюдавшая за ним из кустов, провожала его вдумчивым и благодарным взглядом. Он не видел волчицу, но чувствовал ее взгляд и был уверен, что зверь не тронет. Не сказать, что эта ситуация в корне изменила его отношение к волкам, но все же охотник по-другому посмотрел на этих хищников. Дождавшись, когда человек уйдет, она вышла к волчатам и стала облизывать их, как совсем недавно облизывала совершенного чужого ей детеныша. Хотя, может, чужих детей не бывает. В чем виноваты эти комочки счастья? За Егором приехали родители. Они стояли возле машины и терпеливо ждали, пока мальчик попрощается с графом, веди себя хорошо. В лес не бегай и слушай Ивана Федоровича во всем. А я? Егор смахнул предательскую слезу. Я обязательно приеду в следующем году, и мы с тобой проведем все лето. Дождешься. Граф положил свою лапу на руку мальчика, посмотрел преданными глазами и лизнул его в щеку. Дождется.